Дорогу, давайте например. так, Давай. давайте мы посмотрим эту улицу, посмотрим ту улицу А мы, и и мы, а мы откуда хотим... а Нет, а? вы, я вас не перебила, да? Давайте так, значит посмотрим те улицы и эту улицу Вы скажете, где вы держите соотношение Это по технологии, по нормам Когда мы начали работать, мы в принципе уже много сделали Люди стали возмущаться, а почему э, мало мелкого щебня? Почему мало мелкого щебня? Я тогда сказал заказчику: мне без разницы, мне без разницы, какой щебень. В принципе, я, мы его закупаем по одинаковой цене. Что тот 150 гривен там, и то на, то на километр одинаковое, что этот? Нету разницы в цене, где мы закупаем в карьер в Варнавицы, нету разницы в цене. То мне как бы безразлично, какой щебень возить, мне как бы безразлично. Даже больше того, мне выгоднее работать мелким щеблем, мы его высыпаем сразу с машины. Но мелкий и крупный вместе должно быть одинаковое количество. Бо цена одинаковая. То есть если 113 тонн вот на Орехово, 113 тонн, если 113 тонн на Орехово... И где это Орехово? Это... В обуви нормально. Все. Значит, надо было продумать. Не знаю, давайте исправим, чтобы можно было людям ходить. Тут нельзя ходить по этой дороге. Людям в нормальной одежде, в нормальных туфлях, нормальный обувь, чтобы идти на работу три раза на Васильевич, если ходили по болотам, да. это хуже. Это хуже. Это хуже. Это, это хуже. хуже дорогу. Да. И стало бы все ясно. Но не хочешь слушать, не слышишь нас. Ну что делать? Afi, a po i asaj po dalaj. Diçka nuk e bash, shikoni. Ai sa mirë. Ju e shtiu jo afos.

а ну, другой миллиона. вопрос, а почему в селах, там где уже затопленные были, асфальт стоит, а здесь его нет? Потому что здесь не работает. А почему 1 мая асфальт есть, сзади 1 мая есть, а здесь опять нет? Тут объездная дорога, все машины тудой ходят, с камазами, песком, все разные. Вот, вот, почему не ходят через 1 мая, через прокуратуру тудой? А? И тут европейские Правда? стандарты, здесь вообще их нет. Первую ту дорогу они пошли там посмотрели, как оно укатывается и что такое шибанивая дорога. Со временем ну, ну, тут ну, будет, тут и будет и со временем, тут будет. Ну идите на поле чудес, смотрите те улицы, откуда мы начали. Вячеслав да. Васильевич, не надо слишком. Ётьё, тирок, не надо. Кинулся да. крайность. А Садимся да. в машину, едем а на поле чудес. А ну, мертямечи, аллея, какие факут интродзы, факут индоудзели, факут остальные улицы нормальные но вот на углу там тоже нет я обошел каждый кусок вчера да. вот Объекты нашим все вот. обошли всех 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 наших избирателей на вот все дороги тут такие на углу тут нема на углу вот не знаю что ну на углу нема больше остальное вот так да супер супер Приятно ходить, изрывайся. Тем, кто затеял, кто начал, очень спасибо абсолютно всем. Но, видишь, тут тоже есть щебень. Крупная фракция, мелкая фракция. Но можно ходить по улице. Все. Мы подумаем, каким образом за счет Стробский, исполнителя. Короче, по совсем там не как... исправить Шевченко вот там в районе Досафа очень крупный. Ну, такой же щебень да, мы и это очень справимся. трудно. Мы и, это и но дальше Пруцкая, мы Крутская, от работы, вся Крутская. Города, выполнять работу в городе должны. Я просил, бы, но вы проутрировали быстро на ушко. Пожалуйста. Пожалуйста. Не, не вы <сил> будем это общаться было, там, с исполнителем Это работ... другое дело. Что вы сразу так не будем сказали? Общаться Струб с исполнителем работ попробуем, работ, попробуем найти какой-то компромисс. Вот, Но так судя так по что, всему, я так понял, что подрядчик у нас будет отказываться улица? от дальнейших работ и будем думать, каким образом, выполнять те намеченные планы, которые надо машины, все, еще украли! Нет, вы не при... Данила, вы же это не мой, блядь, агент не... И еще украли, что украли Я вам объясняю еще раз Один раз обещаю Хотите услышать, хотите Делайте, что хотите Мы делали, делали Поле чудес, там было спокойно Приехали сюда, делали Шевченко-Островского Мэр города И Сергей Васильевич Василий Иванович, надо как-то делать Люди хотят больше мелкого Я объясняю больше мелкого, меньше эффекта, мелкий щебень утопится. По цене мне одинаково, 150 гривен в карьер, 150 гривен в щебень, или мелкий, или крупный. Была бы разница в цене, можно было предполагать, что ворую, выигрываю что-то на цене. Есть документы, есть карьер, есть перевозчик. То на километр одинаковая перевозка, и то на щебня одинаково. В чем тут выгода? Я, я не знаю, в чем выгода. В конечном продукте, Василий Иванович. По этой Но дороге можно ходить, по тем нет. Норма, что на площадь на крупной положено столько мелкого для расконцовки. Норма говорит. Мы начали делать все по норме. Когда закончили вот эти Давайте улицы, сказать, мы дали норму. Закончили эти улицы, просили, и приняло решение, давай больше мелкого. Значит, мы, больше мы тогда мобильный. тоже будем...